Всем привет! Сегодня мы будем играть в игру Fidget Spinner. Батл какой-нибудь. Блин, уже у меня деньги сумбуют. Так, собираю еще деньги. Вау, вот это вот Fidget Spinner. Смотрите, как быстро у меня вот это вот счет добавляется за минуту. Давай, качай левел. Тут левел не так тяжело набирается, но вот у меня было гигантский левел, мне было еще больше левел собрать. Было почти что нереально. Смотрите, он так вот почти что не крутится, но он реально крутится. Почти что 2000 у меня. Почти что миллион. Давай миллион сейчас накручу. Наша цель сегодня 2 миллиона. Давай, крути, крути. Чуть-чуть осталось миллиона. Миллион. Ох, как все тут размывается, как будто бы цветок. Ну, у вас все, конечно, видно. Миллион было очень тяжело достать.
Был подшипник вот это вот спиннера плохой. Ну, музыка тут вообще отпад. Уже собирать. 2 200 000. Мы запали стал, но я скучу. Я сначала чего прям забыл. Сейчас вспомнил. Давай! О, новый спиннер! Вот это вот спиннер! Здравствуй! Его веса желтый и круглый, у него больше, он может крутиться дольше всех и красивее всех. Я быстренько включу. Так я быстро включу. Нет, с самого начала, ё-моё. Ну, в общем, мы набили почти 2 миллиона. Ставим лайки, подписываемся. Пока!